Сопли, кашель и гайморит у новорожденных. Первое. У грудничка узкие носовые ходы, поэтому при небольшой заложенности, отеке, сопельках возникает непроходимость носовых ходов. Малыш беспокоится и не может сосать грудь. Второе. Первые полгода у малыша только носовое дыхание. Ребенок не может дышать ртом, а только носом из-за большого языка и незрелости центров регуляции дыхания в мозге. При сопельках может быть кашель с утра, потому что слизь стекает по задней стенке гортани, раздражает ее и вызывает кашель, особенно в положении лежа. Четвертое. У малыша широкий слезно-носовой проток, поэтому инфекция из носа легко перетекает в конъюнктивит. Пятое. И бонус ко всему, у малышей нет гайморита и фронтита, потому что эти пазухи еще не развиты.